Надя, во-первых, я рад тебя видеть, хоть, хоть и так. Скажи мне, пожалуйста, ты хотела обзорвать пол Киева или нет? Отвечу, отвечу тебе на русском, поскольку поймут, наверное, больше людей по всему миру. Хотела ли я, как каждый здравомыслящий, нормальный человек, у меня появляются обыкновенные, шуточные желания, острые, саркастические, и да. Я хотела, но хотите сделать не одно и то же, но не пол Киева. Учти, пожалуйста, не пол Киева. Мы говорим только о Верховной Раде. И у нас об этом говорят все люди на кухне. И все об этом говорят и юморят, и улыбаются. И это есть нормально. За слова и за мысли не садят. Но не пол Киева а Верховную Раду. Не путайте, пожалуйста. Скажи, пожалуйста. Ты агент ФСБ, расскажи всем. Нет, никогда не была и никогда не буду. Хотя бы лишь с той причины, что вербовки не поддаюсь. И агентам СБУ тоже не буду. Когда ты будешь на свободе? Скоро. Сколько ждать? Я им даю год. Я в России сидела два, я им даю год чуть больше. То есть все-таки год? Э, ну, я уже почти год сижу. А если сменится президент? Это и будет год. Это как раз и будет год. Кто будет новым президентом Украины? М -м, погадать на карте? Ну, погадай. Я думаю, Коломойский обыграет Порошенко в два приема. Он сделает э, Голобородько президентом Украины, э, хорошего, честного, доброго парня, и люди выберут Зеленского. А Юлию Владимировну он сделает канцлером, как она и мечтала, которая будет рулить страной, грабить точно так же, как и все до этого, и как и она до этого, и ничего не изменится особо. Мне кажется, что сейчас почему-то наиболее такой вариант возможен. Или Порошенко будет админресурсом давить все, в наглую брать власть, как Янукович, и тогда у нас будет война, третья мировая. А ты веришь, что Порошенко может стать президентом? Он не может стать, он может нарисовать. Но я потом думаю, что Майдан все поймет. Третий Майдан все поймет и все исправит. Как ты себя чувствуешь? Как человек. Сколько килограмм ты сбросила? Нет, нет возможности где-то свеситься. Есть возможность питаться нормально? Э, да, я, если Мивину считать нормальным питанием, и баланду, которую дают, то я питаюсь очень даже ничего. Я не жалуюсь. У нет. тебя сейчас есть возможность обратиться к миллионам людей, которые тебя сейчас увидят. Скажи, что ты хочешь сказать. Я им хочу сказать, не бойтесь. Не бойтесь, потому что гнить это хуже, чем гореть. Горите. Боритесь. Потому что когда беззаконие стает законом, тогда сопротивление остается обязанностью каждого человека. Надя, я тебе желаю скорее выйти, чтобы на свободе мы уже подискутировали на все темы. Спасибо, Дим. До зустречи. До встречи.